Я сейчас 1,5, у меня уже выросла борода. Пора делать эту штуковину. Так, еще не хватает дерева, но для этого мне надо топор. Тормозится. Пчелы везде. Это здоровье и чувак, я не проголодался. Так, кролик, бульон. Этого у нас не хватает. Угу. Нам нужно еще золото носить. Тут все непросто. Золото. Наконец-то они построили эту машину, да? Да. Так. Теперь появились эти магические штуки. Что-то такое. Да, шапка как у меня. Вот эти магические штуки. Раньше их не было. Вот что такое. Угу. Это полезная вещь. У меня самая пугало. Это для воскрешения. Так. Побрились. Вот, у нас уже есть. Сколько там надо еще? Ага, надо еще дней 4 побродить.